Алинка – это гибридная форма раннего срока созревания селекции олейника. Получена при скрещивании изумруда и талисмана. Названа в честь внучки селекционера. Ягоды пальцевидные, желтые, на солнце могут слегка загорать. Вкус гармоничен, мякоть плотная, мясистая, хрустящая. Кожица тоненькая, не чувствуется при еде. Косточек очень мало, 2-3. Размер ягод 4,5-5 см, масса 16-18 грамм. Кусты высокие с большой силой роста. Лоза хорошо и рано вызревает.